Здравствуйте, мои дорогие. Еще одно стихотворение, называется оно «Забалую». Забалую я тебя, забалую. Ты как солнышко, лукавый теплый свет. Заревную я тебя, заревную. Для меня другой на свете белом нет. Расцелую я тебя, расцелую. Твои губы, моей жизни расцвет. Забалую я тебя, забалую. Только ты скорее дай мне ответ. Ты как утренний рассвет благодатный, ты как небо синь, что очень влечет, аромат духов очень приятный, и приятно с тобой время течет. А глаза твои лукавая бездна, знаю, что уже давно потонул. Я уверен, для меня ты полезна, говорю, и вот слезинку смахнул. А вокруг тебя, как райская сказка, расцветает все, что рядом с тобой. Полюбил же я тебя, синеглазка, как хочу назвать навечно женой. От волос твоих колышется поле, это поле манит словно магнит. Ты пойми, ведь я не причиню боли, ведь для сердца моего путь открыт. Что ты слезы роняешь напрасно, ты прости, говорю о любви. Для меня все по-прежнему ясно, не реви, моя любовь, не реви. Я приду, разобью все печали, обниму нежно-нежно тебя. Мы помчимся вдвоем в дальние дали, мы помчимся друг друга любя. Спасибо.